Подтвердить то, что Приднестровское урегулирование на самом деле было приоритетом украинского председательства в этом году, и этому вопросу упределялось очень много внимания, в первую очередь на уровне развития контактов между сторонами. Как вы знаете, наверное, первый свой визит в качестве председателя ОБСЕ, действующего председателя ОБСЕ, министра иностранных дел Украины Кажара, как раз провел в Молдове, в конце Молдове Приднестровье, в конце января этого года. И с этого времени этот вопрос оставался на приоритете на, на повестке дня в вопросе урегулирования контактов, конфликтов в, во время председательствования. Не все складывалось так, как хотелось. Некоторые моменты мы не могли предвидеть. И та ситуация политическая, которая произошла в Кишиневе в начале года, когда некоторое время происходил процесс формирования нового правительства, конечно же, немного остудил наше желание, чтобы динамично развивать контакты на, между Кишиневым и Террасполем. Тем не менее, этот вопрос, как мы считали и считаем, очень важен развитие как раз контактов на уровне руководителей сторон. Без этого доверия, без личного общения без э, э, иногда острого, но откровенного представление отношений и позиций сторон, продвижение в урегулировании практически невозможно. И тут я могу это с полной уверенностью говорить, так как занимаюсь тоже вопросами урегулирования конфликтов на Кавказе, в Нагорном Карабахе и в Грузии. И вот если нет общения между лидерами, между руководителями, тогда все-таки процесс э, э, контактов и реализации каких-то э, проектов и реализации э, каких-то инициатив по регулированию происходит довольно таки что это наши партнеры, с которыми мы вместе вырабатывали концепцию, с которыми вместе вырабатывали и в прошлом году готовили приоритеты от общественного сектора для председательства Украины в ОБСЕ, вместе сотрудничали с в формате общественного совета Капримиде и готовили разработки по разным трем казинам. И, кстати, сейчас, через несколько недель, через несколько недель также готовится отдельная конференция общественного сектора перед Министерством ОБСЕ, где будут обсуждаться результаты председательства Украины. И учитывая те приоритеты, которые готовили общественные организации в прошлом году, и учитывая реализацию приоритетов, которые были задекларированы, и которые... И, и которые делались. Поэтому с удовольствием передаю слово нашему коллегу, нашему коллегу из Одессы, Артему Филипенко. Спасибо. Уважаемые дамы и господа, я рад приветствовать вас всех, наших гостей из Кишинева и из Тирасполя на госевременной украинской земле. Тема сегодняшнего нашей конференции, она заявленная, и я думаю, что сегодня будет достаточно продуктивная работа. И она принесет необходимые результаты. Действительно, вопрос регулирования Приднестровского конфликта остается одним из, наверное, самых болезненных и острых, не только благодаря тому, что, собственно говоря, Украина непосредственно граничит с Приднестровьем, и если уж говорить об Одесской области, то мы со своей стороны имели возможность, как говорится, наблюдать и сам, собственно говоря, конфликт, развитие его, и дальнейшее, развитие Приднестровья и все попытки урегулирования этого конфликта. К сожалению, этот процесс длится давно и, увы, пока без таких серьезных подвижек. Если говорить о проблемах, которые наверняка есть смысл и поднять в том числе и в ходе сегодняшнего сегодняшнего нашего собрания. Ну, например, такая тема, как свобода, защиты прав человека, свобода слова, потому что слишком много внимания уделяется, скажем, внешней стороне, имеется в виду, собственно говоря, урегулированию конфликта, но гораздо меньше внимания уделяется тем внутренним процессам, которые происходят сегодня, ну, в том числе и в Приднестровье. Это касается и отношения к оппозиционным средствам массовой информации, и вопроса э, и...